когда капот особенно закрыт, очень сильно слышно. Они говорят, что нормально. Да. Смотрите, ребят, данная проблема, вибрация этого натяжителя, происходит из-за того, что обгонная муфта на генераторе вот она клинит и перестает проскальзывать. Из-за этого рывки происходят на ремне, и натяжитель их компенсируя, начинает судорожно скакать, вот как в прошлом видео. Будем менять мы ее на новую муфту Ino. Для этого у нас есть специнструмент. Сейчас мы ее открутим, поменяем, и все будет работать как надо. Все, ребят, заменили. Стоит как вкопано. Видите? Никаких проблем.